по анонимному звонку сказали, что мост заминирован, вот. и его надо обсмотреть. Естественно, мы этому не препятствовали вместе с ними начали обсматривать его, проходя по одной колонии полностью с одной стороны, они посмотрели, что все там нормально. После этого начало пошли мы на эту сторону, вот и обнаружили, да, под мостом в самом углу там. Сделали всю эту опись при свидетелях, вот. описали. И ну, это долго часа, наверное, два, длилось, часа, на два длилась. эта опись была. Потому что сперва описывали, что это, как оно, а потом описывали, когда упаковывали. Упаковки свои специальные. И вот так это происходило. Баночку смотрели? Пустая, да?

Когда начали это все делать, то почему-то сразу обратили внимание на правую сторону, походили, посмотрели, так как у нас людей немного было, и мы, скажем так, смотрели, был взгляд нас прикован туда, ну, в правую сторону, что оно творилось, скажем так, в центре, и в этом краю мы, ну, не могли видеть. Поэтому я не исключаю эту диверсию, это, потому что это коробки были не схованы, не закопаны. Они были просто положены, аккуратно, чистенькие коробки. Это могло быть в любой момент положено. Оно не было заминировано, мост, оно просто там лежало, как подложено. Мы к мосту отношения никакой не имеем. Вот. То, что могут на мост положить, возле моста, это все опять возле нас. Тут дорога, куча машин проезжает. В любой момент могут положить, бросить. И это что у нас, они приходили, смотрели у нас, была собака, бегала здесь, искала, смотрела, ничего не нашла. Потому что ничего здесь такого нет. Это наглая ложь. Весь день сегодня, от начала до конца, был очень продуман, я хочу сказать. После, после того, что случилось, оказалось, что здесь не в полиции не 25 человек, а все 50 было. Просто то, что в зеленой форме, еще в черной с той стороны были они. Просто когда все это случилось в 12 часов ну, дня, они потом все оттуда вот так вот вышли. Хотя это все было цеплено. Но Это, скажем, провокация против того, что мы делаем, мы стараемся, а нас общ... разными путями хотят провоцировать. Сегодняшний день это очень сильно показал. От с утра и до самого обеда проверялось здесь, проверялось собаками, проверялось в палатке, вокруг палатки. Ничего у нас нету противозаконного. Но провокация вот так вот нагло взять и подложить. Очень хороший был сценарий продуманный, потому что это было видно, что это по периметру все было цеплено, Везде были автоматчики, по всем этим самым. Приехала скорая, приехала пожарка. В то время, как мы занимались с полицией, типа обыска, у нас смотрели и пристально все это было дело, заработал тепловоз, и у него начало возле трубы очень сильно большущее пламя идти. Вот. И мы даже подумали, что он загорится, поэтому, когда начал тепловоз движение, мы ему не препятствовали. А Самое главное, что почему мы и побоялись из-за того, что если тепловоз загорится или взорвется, тут мост, который, скажем так, это для города, это ну, могли быть такие серьезные вещи произойти, могла быть опасность загорания и взорвания поезда и рядом с мостом, поэтому мы его не препятствовали, хотели даже, чтобы он отъехал подальше от этой территории. Поезд ушел в ту сторону в станции Светланова на подконтрольную территорию Украины. Вот. В том направлении ушел Все не понимают, что вперед, в сторону ДНР, там путя частично разобраны. Вот. И туда физически не проедет тепловоз. Поэтому никакие вагоны туда не идут, и не, не шло, и не будет идти. Вопреки всем провокациям, воины, бойцы, ветераны АТО находятся на посту Богдан несут свою вахту, несут свою службу. Нас тут периодически обстреливают. Вот недавно упал снаряд 152 мм, Вот провокация тоже у нас нервную систему нам не прибавляет. Но мы держимся, знаем, что наше дело правое, и мы победим.